Здравствуйте, дорогие туркменистанцы! Я хотел бы в этом своем видео продолжить тему ОБСЕ, продолжить тему продвижения демократии в Туркменистане, продвижения европейской дипломатии в Туркменистане. Это видео я назвал «Идиотское правление или правление идиота». Давайте рассмотрим все подетально. В Туркменистане правит диктатор Бердмухамедов. Этот человек одновременно музыкант, певец, диджей, скакун, не скакун, а на лошади катается, спортсмен, 10-й дан карате, пилот авторали, пилот самолета, велосипедист. Одновременно он является экспертом в цифровых технологиях, он является экспертом в сельском хозяйстве, он является, все виды деятельности он осуществил, и во всех этих видах деятельности он стал лучшим. Сам себя этот самозванец называет народный лидер, то есть национальный лидер. На самом деле этот человек просто идиот, который курил марихуану, устал курить марихуану, начал употреблять героин и скурил полностью свой мозг. Один туркмен мне написал, что Мурад ага, когда вы его называете идиотом, идиоты могут обидеться, что вы его сравниваете с идиотом. Этот человек превратил Туркменистан в тупик, то есть привел в тупик и превратил Туркменистан в страну отстоя. Он своим авторитетом уронил авторитет Туркменистана до такой точки, что мы являемся диктаторской страной во всем мире, второй диктаторской страной. Безработица более 70%. Вынужденные трудовые мигранты, которые покинут Туркменистан, работают в Турции, в России, в Америке и в других странах для того, чтобы прокормить свою семью и отправить все деньги в Туркменистан. Просроченные паспорта этих людей, более 60% населения находится за рубежом, их паспорта просрочили, они не продлеваются. Есть закон о миграции, есть законы в Конституции, которые позволяют продлить паспорт. Гражданин Туркменистана в любой точке мира не выполняются. То есть посольство не работает. Вакцинация сейчас, они находятся нелегально во всех государствах, у них нет легального статуса, как паспорта просроченные, им вакцинацию не делается. То есть люди стали заложниками этого идиота, заложниками этого психически больного человека. Весь Туркменистан стал. Я хотел бы об этом более детально поговорить. Он все сделал в Туркменистане, все попробовал сделать в Туркменистане. Я думаю, что у него есть заместитель председателя кабинета министров по кайфам. Потому что все виды кайфа он пошел. Он прошел все. Вот, к сожалению, за 16 лет правления диктатора Бердмухамедова с его фальсификационными выборами он ни один день не поработал президентом. Поэтому все эти проблемы во всех отраслях, во всех уровнях не просто пришли в тупик, а мы начали пробивать дно. Поверьте, это я вам сказал только проблемы, которые за пределами Туркменистана. Посмотрим внутри Туркменистана. У нас есть специальные арыки, каналы, специальные зейкеши называются, солевые воды отток, которые систематизировались, они как логическое, значит, направление, специально группировалась вода, чтобы земли не обрастали всякими растениями ненужными, и солевые воды не поднимались, и земледельчество все-таки развивалось. Это все сгубилось. За 16 лет, точнее за 30 лет ничего не сделалось. Каналы закопались, солевые воды начали подниматься, земля эксплуатируется только химическими удобрениями, то есть земли пришли в негодность. Кроме этого, водохранилища никакие действия не делали, они начали закапываться. А когда они закапываются, они высыхаются. Когда они высыхают, эти водохранилища, там есть маленькие молекулы, маленькие гранулы, маленькие невидимые молекулы, где есть вирусы умерших животных, которые в этих водохранилищах погибли. И эти все пылевые молекулы поднимаются при ветре и распространяются на территорию соседнюю или же областную и парализуют дыхательные органы наших людей. То есть экологическая катастрофа. Мы сделали экономическую катастрофу, мы пришли к
технической катастрофе, да. После этого мы пришли к экологической катастрофе. Я уже не говорю о социальной катастрофе. Люди получают, очень мало людей получают всего лишь $10 пенсии и пособий. Остальные, более 70% людей безработица, и они ничего не получают. Как они живут, это каждый день они думают только о своем питании в обед, и как они пообедали, они думают о своем питании на ужин. Вот так вот в Туркменистане люди живут. Но в это время идиот, маразматик, психически больной человек играет на гитаре, песни поет, на скакунах ездит, в дворце все в золото превратил, купил акулу в бассейн, акул кормит. Ну, человек просто продолжает свои кайфы, сходит с ума и захватывает власть окончательно. Что он сделал в этом году? Кроме того, что он каждый день издает незаконные указания, в этом году он ввел новую конституцию, которую, конечно, подвел под себя, и даже нарушил эту конституцию. Он нарушил 2 параграфа этой конституции. Он сам себя назначил в последний день, после выборов Халк Маслихаты, депутатов Верхней Палаты, себя включил в список Верхней Палаты, как будто сам себя избрал. И после этого провел собрание, сам, вместо того, что председатель Нижней Палаты должен был провести собрание, председатель Меджлиса, то есть парламента, и провести так называемые выборы, он сам провел собрание, сам себя назначил, выдвинул кандидатом и назначил себя председателем Верхней Палаты, то есть председателем парламента. Не клоун, идиот. Я думаю, даже идиоты будут обижаться, если я его буду называть идиотом. Смотрите, в Туркменистане внутри катастрофа экологическая, коронавирус, бактериологическая, социальная, экономическая, политическая катастрофа. Все катастрофы как бы схлопываются, государство схлопывается. Туркменистан, он уже, как говорится в бизнесе, он кинул всех, все соседние государства, всех бизнесменов. Никто не хочет вкладывать, никто не хочет инвестиции делать. Я предупреждаю всех бизнесменов всего мира. Не вкладывайте в Туркменистан. Ваши деньги пропадут. Как они делают? Они вам дают объекты, вы вкладываетесь, они вам не платят, вы вынуждены закрываете офис, уходите. Ваши все имущество перепродают по курсу в 10 раз ниже, по официальному курсу 3,5 манат. В 10 раз, который ниже. Сегодня это в 9 раз ниже. Поэтому вас просто... Это страна, которая заводит бизнесменов в банкротство. То это вот изгой страна, куда вот бизнесмен входит, или инвестиции входят, или деньги входят, и они там застревают и умирают. Потому что это изгой страна что-то должна кушать. Поэтому я предупреждаю всех бизнесменов, будьте осторожны. Все просчитайте, просмотрите. Страна под серьезным риском. Никакие инвестиции не надо делать. Этот режим должен пасть. Нормальное государство должно образоваться, конституция поменяться, произвести честные открытые выборы, и страна должна развиваться в нормальном русле, как и другие страны демократические. Поэтому сегодня у тех людей, кто проживает за пределами Туркменистана, не продлевает паспорта, никакой помощи посольства и консульства не осуществляет. То есть государства нету. Вы приходите в посольство, консульство, двери закрыты, вам не отвечают, на ваши звонки не отвечают. То есть государство, оно превратилось в индивидуальное предприятие Бердмухамедова. Почему я так говорю? Смотрите, президент он, президент кабинета министров он, председатель парламента он, судью и судебную власть он давно прибрал в руки. То есть 3 власти, исполнительную, законодательную и судебную, он прибрал к себе в руки. Прибрал все в руки. Теперь посмотрим дальше. Председатель КНБ, национальной безопасности, его родственник. Министр внутренних дел, родственник его сына. То есть по линии жены. Генеральный прокурор, его родственник прямой. Председатель, то есть секретарь Государственного совета по безопасности, его родственник. Председатель Меджлиса, его родственница. То есть, получается, он везде родственников поставил и теперь превращает это государство в королевство. Он сегодня не коронованный король в Туркменистане.
этот идиот. Он загнал народ в такую ничту, что они, бедные, даже сопротивляться не могут. Это не говорит, что весь народ его поддерживает. Весь народ его ненавидит. Ни одного человека нет, который его поддерживает. Каждый его готов разорвать на части. Но используя Комитет национальной безопасности как террористическую организацию, используя свою политику как фашистскую против своего народа, он загнал народ в тупик и в испуг. Но сегодня Туркменистан просыпается, сегодня граждане Туркменистана просыпаются. Сегодня вы видите, везде они начинают выступать и говорить. Вот это государство, Туркменистан, и руководитель правительства Туркменистана, да, не принимает никакие решения. Все проблемы, которые идут, они идут своим чередом. Он некомпетентен в этих вопросах. Он может только отдыхать, гулять, танцевать, стрелять, ездить, кататься, на лошадях кататься, на машине, ралли, на самолетах. То есть, как вам сказать, человек думает, что делая это, страна будет управляться. То есть настолько он ушел от жизни, от реальности, что он вот так считает, что государство должно само работать, а он должен отдыхать. Называется вечное паради, то есть вечное царство кайфов. Вот в этой реальности он живет. Когда идет управлять государством, поверьте, это очень трудно. Но когда психически больной управляет государством, это еще труднее. Обратите внимание, он строит белые дворцы в Туркменистане. Каждое здание это белые вот эти вот здания. Обратите внимание, я здесь вот советовал с одним психологом, говорю, вот у нас человек есть один, он строит белые здания, белые, значит, в граните все, он запрещает людям покупать черные машины, только белые машины, он заставляет перекрашивать бампера этих машин, сейчас он хочет белые шины поставить, то есть все в белое превратить. Это связано с каким-то психическим отклонением? Мне сказали, что это психически больной человек, кому нужна срочная медицинская помощь. Специалист по психологии мне сказал. Потому что они объяснили, что вот в комнате, вот в психбольницах всегда, если вы заметили, идет кафель белый. Ни одной точечки черной нету или другого цвета. Потому что у них может взрыв произойти, и они могут головой об стенку бить, или у них суицид могут делать, или какие-то отклонения могут пойти за это. Вот он тоже Туркменистан сначала превратил в тюрьму, а теперь Туркменистан превращает в психбольницу. Поверьте. Он все устными своими указаниями запрещает гражданам Туркменистана. Как можно запретить гражданам Туркменистана возвращаться в эпидемию на родину? 60% населения находится за рубежом. Он закрыл рейсы, закрыл границы. Для туркменистанцев. Грузы ходят, там, значит, вируса нету, а для туркменистанцев вирус есть. Понимаете? Человек, который объявил на весь мир, что у него коронавируса нету. Что он единственный президент, который победил коронавирус в мире. Не больной человек. Я думаю, что его психическое отклонение, его должны срочно отстранить от должности и провести медицинское исследование. Потому что по-другому это вот понять невозможно. Поэтому я бы хотел продолжить мой разговор о Центре ОБСЕ в Ашхабаде. Смотрите, Центр ОБСЕ в Ашхабаде или европейская дипломатия в Ашхабаде. Они назначили в Туркменистане, как главой представительства Туркменистана Центра ОБСЕ, Наталью Дрозд. Наталья Дрозд – дипломат из Беларуси. То есть из диктаторской страны. Диктаторский дипломат приезжает в Туркменистан и становится человеком, который пропагандирует европейскую дипломатию в Туркменистане. Как можно это доверить вот этому человеку? Естественно, она танцует, пляшет с диктатором, посещает все его мероприятия, получает ковры, подарки, деньги, развлекается. То есть она тем самым заставила Центр ОБСЕ в Туркменистане работать на режим и прославлять его. Я вот обращаюсь к Анне Линде, министру иностранных дел Швеции, председателю ОБСЕ в Вене. Куда вы смотрели? Вы в конце-то концов будете европейскую дипломатию на самом деле
в Туркменистане пропагандировать? Человеческие ценности, права человека вы будете пропагандировать? Нет. У Натальи Дрозд, ей президент Туркменистана купил розовые очки. Она, когда ходила по Туркменистану, она видела только танцы, пляски. То, что народ не имеет никаких прав, она не видела, потому что очки не позволяли. Только не надо мне говорить, что вот у нее не было интернета, она не могла в интернете посмотреть, что она танцует и пляшет с диктатором Бердымухамедовым, который является диктатор во всем мире, второй диктатор во всем мире, и все международные организации, как Human Rights Watch и другие, Amnesty International, в своих отчетах, всегда ООН в своих отчетах подтверждал, что это диктаторская страна, что Туркменистан единственная страна в мире, одна из стран в мире, где жить невозможно, где нарушаются все права. То есть она это не видела, у нее интернета не было, и она дипломат, вот ее знания не хватили, потому что президент Туркменистана, диктатор Бердымухамедов, настолько классно пел песню «Каракум», что она вот, ну, не могла устоять и танцевала. Можно и так объяснить. Я обращаюсь к Анне Линд. Когда вы начнете подбирать хорошо кадры свои и реально проводить свою дипломатию или реально проводить свою политику в Среднеазиатском регионе, особенно в Туркменистане. Я вас прошу очень серьезно обратить внимание сегодня на Туркменистан. Народ Туркменистана поднимается. Если будет так все продолжаться, и Джон Макгрегор продолжит ту же политику, которая контролируется Комитетом национальной безопасности Туркменистана, которая контролируется президентом Туркменистана, то лучше вы закроете этот филиал. Потому что он усиливает этого диктатора, он нам не помогает. Мы к вам не можем достучаться, мы к вам не можем просто прийти. Нас по дороге забирают, нас у входа забирают. Там ходят КМБшники переодетые, в бабулек, там, в дедов, и забирают оттуда. Мы к вам достучаться не можем. Мы к вам с Европы позвонить не можем, в Ашхабад. Вы, наверное, не отдаете себе отчет, что вы в глубокой разработке Министерства национальной безопасности Туркменистана, ваш центр в Ашхабаде. Вам надо проснуться. Вы построили центр свой, то есть организовали центр свой в одной из диктаторских стран мира. По каким-то показателям она превосходит Северную Корею. Просто он маскирует за счет того, что он угнетает этот народ. Он убрал все образование, общественное образование, общественные науки, демократические институты, все убрал. Эти клоны создал, чтобы вас обманывать. Хватит, снимите розовые очки. Мы вам отправим наш доклад от Демократического совета Туркменистана. То есть все оппозиционные демократические силы объединились, борются с диктатором, и от их имени мы вам отправим, значит, наше письмо. Обратите внимание, мы там опишем все. Вы можете это все проверить в Туркменистане. Дать задание Джону Макгрегору, который 33 года защищал демократию во всем мире, исследовать этот вопрос и дать отчет в ОБСЕ Вену. Вот. Я хотел бы еще раз напомнить, что Центр ОБСЕ, если будет продолжать так работу, как мы победим демократическим путем, как мы сменим этот режим, в первую очередь мы не просто уберем, а выгнем этих дипломатов, которые позорили нашу страну, которые позорили наш народ, которые ничего не сделали для нашего туркменского народа. А теперь я хотел переговорить о жалобе. Вот, дорогие туркменистанцы, уважаемые туркменистанцы, мы вам вот даем листинг, то есть лист, где вы можете вот здесь обратиться по всем вопросам, по которым нарушены ваши конституционные права в Туркменистане или за пределами правительством Туркменистана. Вы можете обратиться в эти организации. В этих организациях вы отправьте по e-mail. Мы обращаемся в эти организации. То есть ваши e-mail являются дополнительными доказательствами для борьбы против этого диктатора. Вы тем самым сможете защитить свои права. Потому что эти международные организации, они, это целая машина, это демократические институты.
Они на каждом уровне проводят, подытоживают, и в конце дают резолюцию. Они могут дать торговый эмбарго, они могут ввести санкции против Бердмухамедова и его родственников, и членов правительства и его родственников. Поэтому мы должны продвигаться в этом ключе. Я вас очень прошу обратить внимание на эти адреса и написать жалобу. У вас нету паспортов, не меняют. Копия паспорта напишите. Сколько вы раз обращались в консульство, где вы находитесь, сколько раз вас оттуда разворачивают, что не поднимает трубку и не продлевает паспорта. У вас нету вакцинации, напишите. Из-за того, что я обращался в консульство и посольство, они не отвечают, не реагируют, они ждут указаний президента. Президент захватил власть, я не могу сделать вакцинацию, помогите мне сделать вакцинацию, помогите мне легализоваться. Вас не эвакуируют в Туркменистан, вас не пускают в Туркменистан, дороги закрыты, пишите. У вас отняли бизнес, вас незаконно посадили, ваших родственников незаконно посадили, пишите во все эти адреса. Не останавливайтесь. Поверьте, режим падает. Он упадет и без нас. Мы должны ускорить это. Мы должны побыстрее прийти к счастливой жизни. Для этого мы должны сменить режим и быстрыми темпами идти в сторону демократии. У нас другого пути нет. Провести свободные выборы. Выбрать самых сильных, одаренных людей, которые смогут развить Туркменистан очень быстро. Поэтому для этого мы должны все развиваться. Мы должны изучить общественные науки, мы должны изучить, повысить свои общественные знания, мы должны изучить все демократические институты, мы должны повысить наше политическое знание. Поэтому я вам всем предлагаю писать жалобу в эти организации, тем самым вы поднимаете свой уровень знания ваших законных прав, уровень знания, как защищать свои права. На этом я хотел бы закончить мое выступление. Вот только что появился вопрос, комментарий. Я отвечу на ваш комментарий, и на этом я завершу свое видеовыступление. Значит, пишет Максат Курбанов. А что думают про вашу оппозиционную деятельность во Франции? Про нашу оппозиционную деятельность во Франции думают очень правильно, нас поддерживают. Более того, они ждут, когда народ Туркменистана встанет, чтобы оказать давление. Тимбр Квартал. Мурат Курбан, салам алейкум. Нем için 20 сентябрда протеста болжок. Ondan irak bolmayan kan. 20 сентябрда ол шул нокотто, Нью-Йорк нокотуна болжок протест. Ondan ön akçalar başlar. Onun ümum protestler boru yöne şu protesti biz ketkitledik sebebi 13 sentyabrdan 1 oktyabrga çeldi New York'ta yani General Assembly'nin 48. sesiyesi olya dine adam hukukları boyunca yine şunun için bir ümumden dakladı iyi verip hatlarında iyi verip şöyle de protest edip şoların gipleşe girmek için şunu belirledik. Yani ondan protestler var. Ondan çıkışlar var. Bir de ilerlap durun, bir de aydırdırırız. İnsan Yıldırım pişet. Murada bu Sapar Ağa'dan Topur'un yani Türkmen oğlunun opozisiyonera karşı yamanlamak baradaki düşüncemi bir de aydıp bireyim der. O Türkmen oğul var da men aydayım. Men yürüte videçek. Şu Türkmen oğlundan men 4 yıl veriyen öz adını açmak için. Onun adını Eyyam Sapar Murat açtı. Onun yüzünü Murat Razak görküzdü. Bize töhmet eten adamın günden buluştuk. Şoň bäň töhmetden argumentler men videomda düşündürüyorum. Yalanlarını. Şol adama da men ine ayyan, egerde sizin bilen pretenziýaňyz bolsa ýa-da bir zat ayyan bolsaňyz günden gün aýdym. Gizlenip arkadan töhmet atıp anonim şikayly gizlenip oturmaň. Biz sizin kimdiňizden bilýär, näme işleýäňizden bilýär. Siz YouTube killer, iklimon YouTube killer bolansaňyzdan bilýär. Onu biznes edýäňizden bilýär. Hemme zat bilýär. Ýöne biz öz vatandaşlarymyza karşı görüşimiz geleňok. Siz ýaly. Мурат Турдиев, Мурат Ильич, вот вас смотрит 37-40 человек, и половина из них комитетчики. Как вы ведете идеологическую войну? Нас смотрят сегодня, вот прямо сейчас в эфире, всего 35-40 тысяч человек.
но в реальности нас смотрит очень много. Они смотрят через аппликации ИМО, Facebook, Telegram и так далее, где счетчик YouTube не работает. Вот через эти смотрят. Например, в Туркмении очень много людей смотрят, они мне пишут, они дискутируют по поводу моих выступлений, они комментируют, они критикуют и так далее. То есть только Туркмению, если взять, ну, очень много людей смотрят. Поэтому счетчик YouTube в реальности, он нереальный. То есть он только показывает людей, которые реально в YouTube заходят и смотрят. А если эта ссылка была скинута на ИМО, на Telegram, они смотрят через другую аппликацию, и счетчик не считает. А люди стараются так делать, чтобы не показать, что они смотрят эти видео, и чтобы их не определили. Я их понимаю, поэтому ничего не могу сказать по этому поводу им. Перхат ыкылым феря, перхат сауын көтөрүлөр яңа. Мурат Курбан, сен неме себептен башка шолора жан едип гүрлөшмедиңиз? Башка да посоллор оюндурмадыңыз. Олары да ода бере яли дуйдурсаңыз боляра. Гой олар düşünsün Türkmenler oyun. Katı doğru diyemez. Biz herhalde OBS'den yapıştık. Ondan biz onu geçeriz. Hem daha yetişip olmamız yani bizim yani fizik güçlerimiz köp değil. Tebebi men aktivista janetler bilemek men özüm janetlerim etmet yani men официальный лицо hükmünde bir официальный лицо yani ki cemiyetin içine yüzülmeli olacak. Yani şundan men hakkıma bunu yazmak, tankit etmek, bunu yani gülüşünden son şu canları OBS'ye vermek merkeze. Yani şunun için biz planamerna gideriz. Pasollara yazmak ve pasollara can etmek benim fikrimce yanlışlık. Amerikan pasolla can etip olur, Fransız pasolla can etip olur. Yani beyliklere olurun işi der. Olur yönetici biz e-mailden hat verenmizde olur yani мнениесini fikrini çalışırlar. Yani onun işi der. Olur boşulmanın hakkı yok. Fransa'nın pasolunu yapmış koşulur. O yerde Fransa, Avrupa'da esas adam hukuklarını dövlediyen kurumları ve alıp barayan işi flagman hükmüne Avrupa'da ve bütün dünyada adam hukuklarını koruyan devlet. Yine Fransa koşulur. Amerika'da şöyle yani. Amerika olsa fizik taraftan şöyle devletler mecbur ettir ya. Yani adam hukuklarını bozdurmalı yani. Şu iki devlet, güçlü devlet yine şular adam hukuklarını korumağından yani esas devletlerin birileri oldu ya. Şunun için şunların hükman buluşmuyor. Tam bir kvartal yerde Murat Kurbanov bu durumda neme edip bolyar halk hem birleşen ok ne edip buların hükümetinden gelip olur. Halk birleşer, kısırman halk birleşenine yani eline tutuş birleşmedi problemada bile çıkıp birleşirler. Problemada yani kıyıtka vakti şunu çözünçek. O doğru birleşik. Biz başka birleşik'i talep etmeyeceğim yok adamın. Yani onun hususi fikri var, hususi aklı var. Onun öz hususi çözgüdü biz onu koşulmuyoruz. Yani biz maslahat etmeyeceğiz. Şunun için problemada, onun probleması olunsun, onun problemada kösönyen bolunsun, şu kösönçlerin yağdayı olunca biz problemada gıyıtka vakti koşup bilir. Yine şunun bilen men öz gıyıtka çıkışımı oturun. Туркмен патриот мне соңғы я Мурат Клычевич, нынешний момент организация ОБСЕ работает в здании, которое в балансе не видит хадмат. Все сотрудники до сих пор получают зарплату от нефти и газа, поэтому они молчат. Ну, это понятно. Вот эти вот мафиозные схемы мы должны срочно открыть и показать Европе. Поверьте, Европа может спокойно платить свой опыт. Здесь денег очень много. Они не нуждаются в деньгах Харамдага или деньгах диктатора. Если мы им это скажем, они быстро это исправят. Поэтому мы здесь, понимаете, мы должны мы должны направить прожектор на все места, где вот эти бактерии, вот эти харамлыктар, парахорлыктар, где вот эти коррупция, где вот это вот диктаторство направить и исправить. Это как вот врач направляет прожектор и корректирует. Точно так же мы должны сделать. Потому что
они специально в темной зоне работают, в темную зону делают, то есть вот как черную дыру, да, Туркменистан. Никакой информации нету. Кто начинает видео, фото отправить, они ловят там, закрывают специально, чтобы никто не знал. И когда они достигают этого успеха, они делают свои черные дела. Вот наша задача писать, доказывать, фото, видео, во весь мир распределять это, чтобы это больше не повторилось, чтобы они боялись это делать. Вот смотрите, возьмите участковый в каком-то маленьком районе. Гарум Этрап, Марийский вилаят, маленький Оу, Битарап Оу. Вот он там вымогает одну женщину, которая воспитательница, работница детсада. Он ее вызывает в 11 часов и начинает ее давить. Вот, ты мне должна... Ну, короче, придумает там проблемы. Он ее держит до 3-4. Отпускает. На следующий день она идет на работу уставшая. Вечером опять он в 11 часов ее вызывает. И вот так он делает несколько дней, пока она не отдаст свое тело ему. Это называется сексуальное домогательство. Вот они этим занимаются. А теперь посмотрите. Эта женщина пожаловалась быстро. Я в ОБСЕ отвез. Это скандал, поверьте. Это мощный скандал. Этого участкового вот так вот из дырочки, вот так ковырком заковыркают, вытащат и на весь мир его накажут. Харандах сам накажет его быстро. Вот так мы должны говорить это. Вот мои сотрудники работали на одном объекте, и там один человек одну женщину напоил и изнасиловал. Поверьте, я вам скажу, 30 жандармов приехали со всех городов, разные специалисты. Это нонсенс. Поэтому защита женщин во всем мире мощная. Туркменистан подписал очень много международных конвенций по защите прав человека, по защите женщин, защите детей и так далее. Его можно наказать очень быстро. Берд Мухаммедов этого боится как огня. Он этого участкового сожрет сам, живьем, поверьте. Мы молчим, поэтому все это происходит. Они специально в темную зону делают, и чтобы вот в темной зоне все свои вот эти вот коррупционные схемы, беззаконие творить. Почему в Туркменистане беззаконие? Почему этот идиот управляет страной, и все это ему с рук сходится? Только потому, что мы не жалуемся, только потому, что мы прожектор не светим на эти проблемы. То есть, как прожектор, мы не оповещаем весь мир. Только поэтому. То есть, мы ему позволяем. Это не вина диктатора. Его вина отчасти. Основная вина наша. Ай, ладно, ничего не получится. Ай, так. Поверьте, вот эта женщина напишет заявление, я это заявление передам сюда, мощный скандал будет. Очень мощный. Этого человека живьем сам президент Туркменистана съест. Поверьте. Мы это не делаем, и это происходит. Поэтому все зависит от нас. Диктатор – это продукт нашей неактивности. Это продукт этого. Поэтому, когда я говорю, что мы можем за один день убрать, мы встаем и убираем все. Его убирать-то нечего. Все против него. У него нету, как у белорусского президента, поддержки 30%. У него 0 поддержка. 0. Он сам 0, и он этот 0 обнял. Нету ничего. Поэтому туркменский народ должен вставать. Мы должны идти вперед. У нас другого пути нет. На этом я заканчиваю свое выступление. Я всем желаю вам крепкого здоровья и до следующих встреч. До свидания.